Да. Меня зовут Александров Григорий. Я свободный художник в прямом и переносном смысле. Начну с такого четверостишия небольшого. Ну вот и я в семье поэтов. Голову мне увенчает нимб. И от стихов моих согреты взглаголют люди нам бы с ним. Следующее стихотворение называется «Поэзия должна распространяться». Быть может, есть безвестные поэты, и на войне не надо нам бояться. Быть может, все герои не воспеты, поэзия должна распространяться. Все женщины не станут матерями, по улицам не будут петь куплеты, и не увидим конца света с вами. Поэзия должна распространяться. Пускай и музы были не одеты, читатель, не извольте улыбаться, других созвездий нас пронзают светы. Поэзия должна распространяться. Я знаю точно, все мы канем в лету, мошенникам бы в лапы не попасться, пускай в стороне нет гласности в газетах, поэзия должна распространяться. Еще одно стихотворение называется «Видение». Два эпиграфа, один из... Отверзлись вещие зеницы, пророк Пушкин. Вторая неточная цитата из Циолковского. Человечество в погоне за светом и пространством и энергией не останется на Земле, а робко проникнет сначала в атмосферу, а потом завоюет все околосолнечное пространство и затем весь космос. В грохочущем пламени льющиеся мглы молчащие звезды я вижу. Я вижу в далеких галактиках мы друг к другу становимся ближе. Я вижу и атомов стройных полки, и слез полыхающих тучи, на дальних планетах болидов снежки, и скал монолитные кручи. Я вижу, как тигры, урча на бегу, преследуют жертву оленя. Я вижу дельфинов, плывущих в снегу, под названием пена. Я вижу, рождается уйма смертей у нас на планете любимой. Я вижу лесов лепетание детей и роз, полыхающих, пролетающих мимо. Я вижу сердца и всю душу людей и смысл затаеннейших мыслей. Я вижу атаку и подвиг мужей, казбеков их помыслы выше. И знаю еще я, что в будущем мы, двуногие, то есть земляне, расселимся в космосе. Солнце, цветы, и вечно мы счастливы станем. Ну и еще одно стихотворение называется... Спасибо. Называется «Академгородок» или «На берегу Обского моря». На берегу Обского моря сегодня дышится легко. Прибою крики чаек вторят, хоть море, но не глубоко. И желтый шар в небесной сине лучами ласково глядит. Ракушка на песочке стынет, ее волна достать спешит. Так низко ласточки летают, нам предвещая лишь грозу. На горизонте тучки тают, и скоро капнут нам слезу. На море волны все искрятся, как звезды в полночь без луны. И вдруг давай соревноваться, кто первый берега спины коснется. Это ли не счастье? Все позабыв, как в детском сне с природой вечной повстречаться, понять,
Я часть, она во мне. На берегу Обского моря сегодня ясно. Благодать и волны с валунами споря нас призывают помолчать.